Kia C2. Надоел мне этот звук. Звук руля налево-направо. Короче, никого не слушайте. В любом случае разбирайте полностью руль с электроусилителем. То, что тут у них есть вот такая вот штука. Вот она, ставится сюда. Гайкой притягивается. То, что пружину надо чуть растянуть и поставить, или шайбу, это все ерунда. Ничего не помогает. Сколько раз пытался. Разобрал вот этот моторчик. 3 болта. Сейчас я покажу вам. Тут есть вот такая вот муфта резиновая. Пробег 100 тысяч. Ее однозначно менять. Потом. Тут этим все не останавливается. Надо еще, видите, вот тут вот пластмасска. Тут вот болтается подшипник. Вон там зазор какой. Я думаю, еще либо подложить сюда пластинку какую-нибудь тонкую, чтобы подшипник вот так не болтался. Либо надо найти такой же подшипник с таким же внутренним радиусом, но большим снаружи вот этим. Вот, потому что тут тоже люфтит. Ну а потом я попробую и вам скажу, как результат получился. Потому что то, что мне говорили там, потяни, сделай шайбу, это все ерунда. Это ничего не работает. Ну а чтобы разобрать это все, надо все вот это разбирать.